Гран-при фестиваля искусств. Звание лауреатов на десятках конкурсов. Коллектив стал одним из лучших России. Это лишь часть заслуг хореографической студии «Арабеск». Ее создали в 1989 году. Спустя четверть века поздравить коллектив пришли выпускники 25 лет. Танец «Паровозик» на сцене НТЦ «Звездочка» исполняют самые юные участники хореографической школы «Арабеск» танцорам от 4 до 10 лет. Номер готовили несколько месяцев, чтобы подарить на юбилей коллектива. В хореографической студии «Арабеск» исполнилось 25 лет. Самое сложное в этом танце было ну, и на репетициях вникнуть в эту роль и выразить вот, свои эмоции. Так. С малышами очень-очень сложно танцевать. На репетициях, на репетициях на они, репетициях они никого не слушаются. Всегда. А, вот. всегда Студия Арабеск в 1989 году создала заведующая отделом художественного творчества Любовь Шубина. Она до сих пор руководит коллективом. Первую серьезную награду заслужили в 1996 году. Сейчас Арабеск победитель многочисленных конкурсов, из последних на международном в городе Брянск. А главное, вошли в первую энциклопедию творческих коллективов России. Потому что они делают много силовых упражнений, и то мы считаем, что недостаточно. Вот. И э, терпение, и адский труд. И иногда приходится, вот они перед какими-то определенными мероприятиями, иногда сутками там репетируют, уже там падают, но все равно снова опять работают, перерывы делают. То есть это очень большая выдержка. В студии Арабеск сейчас занимается 250 ребят от 4 до 18 лет. В юбилейный день показали 27 номеров разных жанров. Пришли ученики студии прошлых лет. Тамара занималась там 6 лет. Посмотреть концерт Арабеск. Нам очень нравится. Хочу ребенка отправить туда, заниматься, чтобы она узнала и посмотрела. Хочешь сама танцевать? Да? Скажи. После концерта танцоры продолжат подготовку к международному конкурсу ⁇ Единство России ⁇ Он пройдет в Москве 29 мая. Ребята уверены, что и там станут лучшими. Евгения Карелина, Семен Самигулин, вестник Северодвинска.